Книга Екклесиаста. Екклесиаст. 1 глава, 7-8 стихи. Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое живо и действенно. Твое Слово, Библия, она жива сегодня, как оно было живо 2000 лет тому назад, 6000 лет тому назад. Твое Слово, Господь, она способна дать нам ориентацию по жизни, дать нам руководство по жизни. И, Господь, мы просим, чтобы Ты служил нам сегодня Твоим Духом. Проговори нам, Господь. Служи нашим нуждам, Господи. Именем Иисуса Христа, подними нас выше, чем мы есть сегодня, через силу Твоего Слова. Во имя Иисуса. Господь, я также молюсь за тех людей, которые имеют какие бы не были нужды в зале, какие бы не были нужды Божьи, как священник и как пастор, как служитель Нового Завета. Я проклинаю всякие проблемы сатаны, которые дьявол приносит в жизни людей. Я повелеваю засохнуть болезни и уйти прочь во имя Иисуса. Я постанавливаю здравие с головы до ноги. Пускай слава и сила Божья поднимает вас, постанавливая ваше тело, душу и духа во имя Иисуса Христа. Господь, мы просим Тебя, чтобы мы ушли отсюда сегодня здоровыми, сильными и веселыми в Тебе. Во имя Иисуса. И весь народ сказал Аминь. Екклесиаст 1, 7-8 стихи. Я проповедую сегодня на теме переоценка ценностей. Переоценка ценностей. У меня меньше времени есть, но имейте терпение со мной. Пожалуйста. Надо, чтобы хорошие и конкретные свидетельства были, и чтобы вовремя начинать прославление. Господь исцеляет человека, у кого камень. Камень не в почке, а интересно, по-моему, в районе печени. Положите руку и примите ваше здоровье во имя Иисуса. 7 и 8 стихи. Библия говорит здесь в первой главе Екклесиаста. Все реки текут в море, но море не переполняется. Тому месту, откуда реки текут, они возвращаются, чтобы опять течь. 8 стих. Все вещи в труде. Не может человек пересказать всего. Не насытиться око зрением и не наполнится ухо слушанием. Между прочим, хотел вам сказать, что Соломон есть автор этой книги. Так что если они звучат таким образом, это потому что написал его Соломон. На чем Бог хочет учить нас сегодня отсюда? Это о переоценке ценностей. И Библия здесь говорит нам, 8 стих, что все вещи в труде. Все вещи в труде. Братья и сестры, все то, что происходит в этом мире, все то, что мы видим, все, чем мы наслаждаемся, они все в труде. Ничего не существует из того все то, что существует, который бы не был результат прямого или косвенного результата труда. Бог создал труд. Это не умущение работать. Это не каторга трудиться. Особенно, когда ты это делаешь добровольно. Труд создан Бог. И труд благословлен Богом. И труд есть тот путь, который Господь выбрал, чтобы улучшить твою жизнь и мою жизнь. Труд есть то средство, и то способ, который Господь установил, чтобы ты кормился и существовал. Труд не есть жизнь, но есть способ жизни или путь дороги к жизни. Так что труд, мы не против труда. И наоборот, я думаю, что все, кто ходит в церковь, должны иметь работу. Мы молимся за безработных. Мы по возможности стараемся предоставить людям работу. Если члены церкви, я предоставляю работу. И труд – это установленный Божий порядок. Человеческого жития. Аминь. Так что Бог не уважает бездельников,
Конечно, если вы не работаете по уважительной причине, инвалид там или, жена или муж говорит, что, будь дома зайкой, допустим, это другое дело. Но бездельников, в принципе, Бог не уважает. И это не красит никого. Даже если ты не работаешь на работе или на окладе, но все равно мы созданы, чтобы создавать и творить. Аминь. Но я сегодня хочу проповедовать с другой точки о труде. Но, в принципе, я проповедую о ценности нашей жизни. Все вещи в труде – это факт и истина. Нет сомнения в этом. Но даже труд не создан, чтобы им поклонялись. Все вещи в труде, труд есть способ, но труд не есть цель. Понимаете меня? Труд не был создан Богом, чтобы человек поклонялся труду. Когда я приехал в Советский Союз и ездил по стране, 10 лет тому назад, 8 лет тому назад, я часто видел надписи. В Библии написано «Слава Богу», и мы говорим «Слава Богу», а там пишет «Слава труду, слава партии». Боже мой, они все перевернули свои ногами. Но слава Богу, Иисус опять возвращается на свое место. Аминь. Слава Богу, слава Отцу, Сыну и Духу Святому. Так должно быть всегда. Бог создал труд не для того, чтобы мы поклонялись труд. Это всего лишь средство. Это всего лишь машина, или метод, или то, что через что Бог обеспечивает нам жизнь. Именно поэтому и пишется в 7 стихе, что все реки текут в море. Все реки текут в море. Но море не переполняется. На тому месту, откуда реки текут, они возвращаются, чтобы опять течь. А потом речь пошла о труде. Но труд есть такая вещь, которая мы не можем говорить, что я уже достаточно трудился. Труд – это процесс жизненный на всю жизнь. Это как река. Ты течешь, она течет, приносит тебе что-то. Но если ты говоришь, что я перестану трудиться, это значит, я перестану считать, перестану работать, перестану ходить. Даже чтобы кушать, нужен труд. Даже чтобы ходить на магазин, купить что-то, продукты, это есть труд. Даже если ты не получаешь зарплату, ты не работаешь, ты не ходишь на работу каждый день, но кто-то тебе дает деньги. Деньги – это результат труда. Кто-то потрудился. Это как река. Если вся Украина перестает трудиться, это кто-то знает, что река останавливается. Беда начинается, голод. Поэтому это как река, процесс. Но ничего нового в труде нет. То есть, ничего особенного нет в труде. Как то, что мы не должны поклоняться труду. Она не сверх какое-то явление. Но, к сожалению, вокруг нас сегодня, вокруг нас есть люди, которые делали эпицентром, или как мы говорим, своей жизни труд. Они живут ради работы, существуют ради работы, и вся их жизнь вращается возле работы. Ты говоришь им, ходи в церковь. Но я в церковь? Никогда. Но никогда. Что значит никогда? Чем ты занимаешься? Работаю. Потому что ты работаешь, ты вообще пренебрег твоего Создателя или что ли? Но если не Бог, у тебя вообще не было бы силы работать. Понимаешь? Бог дает силы даже трудиться. То есть мы не создаем из труда Бога. Мы не создаем из труда объект поклонения.
или служение. Мы созданы для труда, чтобы мы могли иметь силу, мы созданы, труд создан для нас, чтобы он мог быть способ существования, чтобы мы могли иметь силы, чтобы служить и поклоняться Творцу всего. Аминь. И почему я говорю, что труд это как река? Ты всегда можешь пойти туда, который течет, и присоединиться, и брат, это самое. Потому что если ты говоришь, что я буду сначала трудиться, я закончу трудиться, это невозможно. Ты не можешь закончить трудиться, а потом прийти завтра к Богу, поклоняться Богу. Это как река. Возвращается к источнику и продолжается тоже. Аминь. То есть мы не позволяем труд руководить нами. И поэтому 8 стих говорит, все вещи в труде, не может человек пересказать всего, не насытиться око зрением. Не насытиться око зрением, не наполнится ухо слушанием. О чем это говорится? Это говорится о том, что есть потребности, которые вещи, чем кушать, поспать и, идти на работу. Если ты делаешь эпицентром твоей жизни труд, работай, воспитывай детей, и так далее. Это хорошо. Чудесные вещи. Но если это есть все, в чем заключается твоя жизнь, ты попал в тупик. Потому что не насыщается око зрением. Ты не можешь удовлетвориться в жизни только трудом. Не наполняются уши слышанием. Это значит, как бы ты ни трудился, есть вещая потребность, для которого ты создан, для которой ты создан. И то, что ты посвятил себя тем, только чтобы работать, это еще не удовлетворит этой вещей потребности. Точно таким же образом, потому что ты видишь, ты говоришь, что, как старшие люди говорят, я уже сколько навидел, насмотрелся в этой жизни. Сколько уже видел в этой жизни. Но никто из них не хочет стать слепым. Я принимаю решение стать слепым, потому что я уже слишком достаточно много видел. Я принимаю решение больше ничего не видеть. Нет. Наоборот, даже если им 80, 70, 90 лет, и глаза, естественно, падают, зрение падает, они начинают звонить внукам и детям. Что-то у меня со зрением плохо. Таблетки купи, вызови врача. Не хотят. Если у вас был дедушка или бабушка, ты понимаете, о чем я говорю? И то же самое. И ты мне говоришь, я уже намного слышал, я уже наслышался в этом мире. Поэтому давай я заблокирую себе уши. Гвоздом туда забьюсь. Чтобы не слышать. Не бывает такого, правда? Потому что уши не может насытиться, что я все уже наелся. Или глаза говорят, что все, хватит. Точно таким же образом, труд это не был предназначен Богом, чтобы принести тебе удовлетворение полное в жизни. Она может принести тебе, скажем, 20% удовлетворения. Но не 100%. Мы увидим то, что принесет нам удовлетворение полностью. Мы увидим то, что Бог сотворил, чтобы нас удовлетворить на 100%. Плюс труда, плюс работы. Но работа не есть эпицентром нашего существования и жизни. Оно есть всего лишь способ, средство. Но оно вовсе не есть цель. Аминь. Труд это как деньги. Мы не созданы поклоняться труду или деньгам. Наоборот, деньги должны поклоняться нам, служить нам. И мне жалко, когда я вижу людей, которые трудятся всю жизнь. 40 лет на заводе работали, 30 лет, 20, 60 лет, 50 лет. Вы знаете, что потом в конце жизни нечего показаться. Они не знали Бога, не знали вечную книгу Библию, они не знали что-то другого, кроме работы, кроме труда. А потом остались у разбитой тарелки. И идут на небо, идут
No, za grobną жизнь мы не подготовленной. Встретиться с Творцом. Даже не знал, что есть ад, тем более рай. Или что-то слышал, они думают, это сказка. Дорогой мой, это не сказка. Попадешь туда, ты быстро поймешь. Это не сказка. Каждый из нас дано жизнь, каждому из нас дано жизнь один раз. Чтобы ее вот так жить, чтобы нам не было стыдно потом встретиться тому, тем, кто дал нам эту жизнь. Потому что нам придется дать отчет за свою жизнь. Вот почему прежде всего мы созданы поклоняться Творцу, автору моей жизни. Я ему обязан этой жизни. Он превыше всего, превыше все. Мы не призваны поклоняться сотворенному или изделию. Мы призваны поклоняться Творцу, автору жизни. Не то, что он создал сам. Поэтому труд важен. Важный элемент нашей жизни, потому что все от труда. Если ты не кушаешь, Библия говорит, кто не работает, кто не трудится, не должен есть. Иисус говорит, я пришел в мир, и мне должно трудиться. Я должен трудиться. Потому что все от труда. Потому что даже есть некоторые люди, вы слышали, что бывают такие люди, которые называют рэкеты и бандиты, которые вымогают деньги у людей, крадут. Слушай, Бог уже установил, что все от труда. Now, ты можешь не трудиться, ты можешь не трудиться. Хотя даже воровством, наезды, это тоже труд. Но это не честный труд. Мы знаем с вами, что это дьявольский труд. Now, слушайте, братья. Извините, Дух Святой меня перебивает. Есть человек, который имеет серьезные ситуации, я не знаю, где-то в шее, на шее или где-то возле груди, вот где-то здесь. И, извините, не напугайтесь, но это как симптомы серьезной болезни. Если вы хотите, я могу вам сказать, как симптомы рака, но Бог исцеляет вас сейчас. То это, поднимите свою руку, я вижу вас. Мокосамара, такия, мосонто. Слава тебе, Господь. Это просто пришло, бау. Молись этого человека. Марака, цала, мокоторо, мокотою. Господь, я запрещаю эту болезнь во имя Иисуса. Силой Духа Святого я постановляю вам здоровье. Я молюсь, чтобы всякие клетки в этой шее исцелились. Оздоровитесь, исцелитесь, укрепитесь в силе Господа во имя Иисуса Христа. Аминь. Знаете, Библия говорит нам, что Он послал свое слово и исцелил нас. Дело в том, что когда мы слушаем слово Божье о Боге, наша вера поднимается больше к Богу. И Бог видит, чье сердце сейчас открыто. И если проповедник тоже открыт Господу, Бог скажет ему, помолись за этого человека, я еще этого исцелил. Вот что происходит. Это мы называем слово знание. Аллилуйя. Так, где я остановился? Труд – это от Бога. И даже если ты что-то добьешься без труда, как рэкетеры и бандиты, ты можешь думать, что я обогатился, я хорошо живу. Слушай, рано или поздно, то, что ты не знаешь, это то, что деньги улетают. Рэкетеры, бандиты и так далее, то, что они не заработали, то есть не трудились, чтобы эти деньги иметь. Хочешь, не хочешь, рано или поздно. Так, как они пришли, так они уйдут. Быстрыми темпами, то есть скоро поспешно они убегут от тебя. Скоро. И поэтому не гордись тем, над чем ты не трудился. Не гордись этим, потому что ты скоро потеряешь ее. Хочешь, не хочешь. Все должно быть через труд. Ты говоришь, а как по поводу того, чем мне благословили? То-то идея, тебе благословили или подарили. Кто-то трудился на меня. Ты не отнял.
Ты не грабил. Кто-то трудился и дал тебе его труд. Только то, что честно заработано, остается в руки прочно и прочная жизнь человека. Потому что она была заработана трудом. Давайте откроем Екклесиаст 5:10. 5:10. Умножается имущество, умножаются и потребляющие его. И какое благо для владеющего им, какое благо для владеющего им, разве только смотреть своими глазами. То есть, речь идет о человеке, который за смысл своей жизни накопляет богатство. Но это не грех это делать. Это не грех. Но речь идет о том, что это делает sent from своей жизни. Бог на второе место, человек на второй план, только накоплять имущество. Ты можешь это делать, и успешно это делать. Но что толку тут? Твой желудок не может принести больше, чем 10 килограммов пищи. И все. Надо кому-то дать. Если ты не хочешь никому дать, ты хочешь накоплять только, пускай стоит, что будешь нищешь. Надо только смотреть своими глазами. Сколько у меня есть? Ну что, ну смотри. Что толку? Что я хочу этим сказать? Что мы не созданы для труда. Или для накопления только богатства. Мы созданы, чтобы трудом мы принесли Богу славу. Мы можем зарабатывать деньги. Бог дает нам силу зарабатывать. Но чтобы потом этими деньгами служить Богу. Очень многие люди это имеют это как цель своей жизни. Зарабатывать деньги. Они делают все. Это неплохо, может быть. Но это не должно быть цель твоей жизни. Это способ иметь жизнь. Деньги, мы не призваны служить деньгам. Деньги призваны служить нам. Если ты начинаешь делать деньги эпицентром своей жизни, это значит, ты начинаешь служить деньги. Надо деньги, и ты бегай туда, деньги уже командуют тебе, как мы говорим. Деньги уже командуют тебе, получается. Надо туда идти, алло, человек остановись. Деньги зовет. Деньги дал приказ, никогда. Точно таким же образом, многие люди, ты зовешь в церковь, я на работу, работа дает приказ. Не Бог и не они. Теряю свою личность. Я на работу, сюда. Алло, поклонись. Бог же дал тебе эту работу. Не, когда я закончу работу, потом, ты не закончишь работу. Сначала, поэтому я говорю, я проповедую сегодня на теме переоценка ценностей. На первом месте твоей и моей жизни должен находиться Бог. Потом семья. Потом труд. Потом деньги. И еще дальше. Переоценка ценностей. На первом месте в нашей жизни должен находиться тот, кто создал нас. Бог, который сотворил нас. Ты должен служить, поклоняться Ему. Ты говоришь, откуда ты это знаешь? Какой-то негр тут пытается нас учить. Слушай, я понимаю. Это не я такой умный. Я просто читаю эту Библию. А если ты хочешь знать, кто написал эту книгу, я тебе скажу. Тот, который тебе дал жизнь. Слушайте, братья, в том-то и дело, что автор любого изделия, или, как мы говорим, разработчик, или, как мы говорим, проектор, или архитектор, или, автор любого изделия всегда дает с этим изделием паспорт. Есть такой, как паспорт, бумага, которая пишется как руководство, как бы, на эту книгу, на эту инструкция. Правильно. Или инструкция, которая описывает, как нужно эксплуатировать, хорошо, это самое,
этого изделия. Слушай. Бог не дурак. Он не хуже, чем инструктора или конструктора, или автора любого изделия. Когда он дал тебе жизнь, он не от тебя бросит просто в пустыне, чтобы вычислить как хочешь. Он дал тебе инструкцию, паспорт, который мы называем Библию. Твоя беда в том, что ты не знаешь, что там написано. Ты думаешь, что ты все знаешь, далеко от этого, дорогой мой. Есть инструкция к жизни. И поэтому мы об этом и говорим, что на первом месте Бог говорит в своей инструкции, что поклониться сначала Творцу. На первом месте в твоей жизни переоценка ценности. На первом месте в твоей жизни встаешь утром, поговори с Богом. Вечером, перед чем ложиться спать, говори с Богом. Причем тем больше, тем дальше, тем лучше. Тем больше времени ты проводишь с Богом, тем лучше. И я не могу понять людей, которые не ходят в церковь хотя бы раз в неделю. Даже Бог создал весь мир 6 дней, на 7-й день он сам отдохнул. Слушай, кто ты такой, чтобы не служить Богу на 7-й день, чтобы не ходить в церковь, чтобы не поклоняться Господу, чтобы не собираться с верующими, если Бог сам это сделал на 7-й день? Это сам Бог. Ты что? Есть смысл в этом. Когда трудиться надо, работать надо. Когда нахватит инфаркт, не подойди, чтобы я помолился за тебя. Не молись Богу тогда. Когда плохо станет, не молись Богу. Слышите? Бог, Он должен быть на первом месте каждый день твоей жизни. Поклонись, служи Ему. Переоценка ценности. А потом удели внимание твоей семьи. Люби свою жену или мужа. Она должна быть на первом месте, на второе место. Ты говоришь, нет, моя работа на второе место. Я такой специалист. Мы знаем, насколько вы специалист. Специалист огромный на работе, а потом дома. Ад дома. Ужасные семейные ситуации дома. Дети гуляют. Жена плачет. Жена такого специалиста. От того, что нет внимания и любви достаточно дома. Так что успокойся, мы знаем. Знаем. Короче, пойми, после Бога у тебя идет семья. Потом ты можешь поставить на третье место работа или что-то там. Потом все остальное последнее. Откройте, пожалуйста, дальше 6 главу. Это Екклесиаст. Почему сегодня в Екклесиаст? В Екклесиаст в основном. Но то, что Бог хочет нас учить. Все труд... 6 глава 7 стих. 6 глава 7 стих. Все труды человека для рта его. Слушай. Я не ожидал. Все труды человека для рта его. А душа его не насыщается. Вот главный смысл. Почему я говорю, что труд хорошо? Без труда, кто не трудится, не должен кушать. Есть. Но это не смысл и не центр твоей жизни. Потому что весь твой труд идет к одной цели. Ты чтобы кушать хорошо, одеваться, и все. Дальше космос полетишь, но вернешься. И тогда самый режим обновится. Ну что дальше? Ну что? За границу поедешь, но вернешься. Или останешься там, там тут надо будет кушать. Поэтому все труд человека хороший, ну, далеко или мало, как мы говорим. Много или мало, все кончается этим ртом. Так? Много или мало. Поэтому, а душа твоя, дорогой человек. Ну, чем ты кормишь душу-то? Никак.
Ты говоришь, я считаю художественные произведения. Но душу-то какую же? Ты называешь интеллект, свой ум, интеллект. Это не душа. Душа это то, что пойдет к Богу. Пищи из кислород для пищи, а для души только у Бога. В том-то заключается наша наивность. Мы думаем, мы такие разумные, я уже прочитал все Ленинскую библиотеку. Поэтому ты такой. Ты можешь прочитать всю Ленинскую библиотеку, если ты не знаешь это слово, эту книгу, эту Библию, ты же такой же, извините, это как вы у вас говорите, тупой, или какое литературное слово, которое... Недолюб, да? Недалек, да. Ты такой же недалекий, как... Короче, единственный паспорт для жизни, самый первый, вот это. Все остальное идет оттуда. Так что вернись к Библии, вернись к Слову, вернись к Слову Божьему, вернись к Богу. Откройте Евангелие от Матфея 4:4. Евангелие от Матфея 4:4. Матфея 4:4. Что Библия говорит об этом нам? Что сам Иисус говорит? Забавно, правда? Евангелие от Матфея. Как кормить душу-то? Потому что говорится, что заработа. Все труды твои, кончится одним рутом. Тогда, слушай, это... Ну что дальше? Что тогда кормит душу? Послушай. 4:4. Матфея. Он же сказал ему в ответ. Написано. Он сказал даже дьяволу. Иисус сказал дьяволу. Не хлебом одним будет жить человек. Не хлебом одним. Но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Всяким словом, исходящим из уст Божьих. Не исходящим из библиотеки Ленина. Или из уст вождя пролетариата. Но написано, исходящим из уст Божьих. Только слово, которое исходит из уст самого Создателя. Автора жизни. Только его слово способно накормить и насыщать душу. Многие люди, те, которые читали эту библиотеку, многие из них, они знали эту цитату только на половину. Не хлебом одним жить человеку будет. Ну что дальше? Чем тогда будет жить? Они не знают окончание. Окончание так и говорится. А всяким словом, исходящим из уст Божьих. Вот почему Валерий Александрович делает хорошую работу. Кто-то его скажет, что он не продовольственник. Он продовольственник. Или производитель, как мы говорим. Производственник. Потому что он создает духовную пищу, Библию печатает. Чтобы иметь духовное насыщение. Только слово, которое исходит из уст Божьих, способно насыщать душу. Представляете себе, сколько голодные люди ходят по городу? Вот почему мы ходим в церковь. Мы поклоняемся Господу, мы служим Ему, прославляем Его в музыке и так далее, а потом сидим спокойно, открываем свою Библию и насыщаем свою душу. Представляете себе, как вы себя чувствуете сейчас? Потому что вы кушаете. Представляете, на дискотеке ты так вчера себя не чувствовал. И даже в библиотеке ты уставал в библиотеке. А тут Бог насыщает твою душу. Видишь, что вкус другой. Я лично замешаю. Даже когда я есть бар-аттендер, как это называется? Барменом. Я сегодня выступал как бармен. Но я себя тоже наливаю чуть-чуть. Я не имею в виду водку, а то, которые из вас обрадовались. Я не пью. Я имею в виду слово Божье. Аминь.
Иногда я люблю просто веселиться. Бог не против юмора. Бог автор юмора. Слава Богу. Ну что ж, что у нас дальше там? Поехали, мое время ограничено. Так, откройте, пожалуйста, Исайя 43, 21. Исайя 43, 21. То есть мы созданы прежде всего, центр нашей жизни, смысл нашей жизни, это вовсе не труд. Труд – это хороший способ иметь доступ, возможности Божьей, вот, исполнить свое предназначение. А какое же оно? Предназначение мое. 2:43. Какой я сказал, 19? 21. Этот народ я образовал для себя. Этот народ. Ты тоже в народе. Любой народ. Этот, значит, украинский, иудейский. Этот народ образовал я для себя. Бог создал тебя для него, прежде всего. Ты создан ради Бога и для Бога. Прежде всего, ты создан для... Скажи своему соседу, прежде всего, ты создан, чтобы прославлять Бога. Этот народ я образовал для себя. Он будет возвещать славу мою. Он будет возвещать славу мою. Я, Божьей благодатью, сделаю все, чтобы возвещать славу Божью. Посмотрите на людей. Заботьтесь о многодетной матери. Заботьтесь о бездомной, сиротной. Почему? Потому что это заповедь Божья, прежде всего. Бог заповедует нам это делать. Как ты это будешь делать, если у тебя нет совести? Или души? А как делать это лучше без души? Надо поэтому обогащаться, кормить свою душу. Приходить перед Богом, просить у него помощи и поддержки. Вот почему сегодня я буду молиться за Валентина Евгения Георгиевича. Мы будем благословить его на этот труд. Чтобы Бог ему дал больше способности, больше силы. Мы то же самое им делаем. И слава Богу, что вы пришли в церковь. Чтобы насыщать свою душу прежде всего. Потому что есть человек, который не спасен душой, как он спасет другого. Можно питаться. Но они потом выйдут отсюда, опять войдут на улицу. Но единственная сила, которая поднимет их, не только напитает их, кушать и оденет их, но когда они вырастут, чтобы они не стали хулиганами, чтобы они не стали проститутками, чтобы они не стали бандитами, только если они будут научены в Слове Божьем. Они будут знать Библию, они тогда будут чтить Господа, они тогда станут позитивными, положительными людьми. Вот почему мы должны прежде всего поставить вопрос души и духовности на первом месте. Бог говорит, что этот народ я образовал. Слушай, не важно, какое у тебя мнение об этом. Ты не попал с космоса. Все равно Бог тебя создал. Хочешь, не хочешь? Ты говоришь, нет, это еще спорный вопрос, надо посмотреть. Для кого оно спорно? Для кого он спорный? Для тебя? Понял. Но я думал, что ты не хочешь сказать, что ты из обезьяна. По крайней мере, я тебе скажу, ты не похож. Человек похож на человека. Мой ребенок похож на меня и на матери его. Если бы ты родился от обезьяны, ты бы выглядел такой же. Но ты похож на твоего Создателя. Аминь. Это элементарно. Поэтому Бог заявляет тебе, вдруг ты не знал, что этот человек я образовал для себя, для твоей славы, для своей славы. И он дает тебе задачу тут же, чтобы возвещать славу мою. Никогда не стесняйся прославлять Господа. Никогда не стесняйся, никогда не стыдись прославлять, возвещать славу Господу. Никогда не стесняйся, что ты верующий.
Никогда не стесняйся Иисусом Христом. Потому что ты создан, ты образован, чтобы возвещать славу Его. Создан, чтобы возвещать Его славу. Так что будь достаточно взрослым в духе, будь достаточно грамотным. Будь достаточно грамотным, чтобы понять, что твоя первоочередная задача – служить Твоему Творцу, поклоняться Господу и насыщаться душою Его словом, насыщаться своей душе Его словом, приходи к Нему, служить Ему. Поэтому мы рвемся сюда по воскресеньям, поэтому мы рвемся сюда по четвергам, поэтому эта сестра так яростно говорила о домашней группе по средам, возле дома. Возле каждого из вас дома есть верующие, которые собираются, молятся друг с другом, общаются и получают наслаждение, и прославляют Бога. Это не примитивизм. Это называется духовность. Исайя. Или Исайя 55. Я молюсь, что Бог даст возможность и нашим правителям, нашим властимеющим открыть глаза к Библии, открыть глаза души, понимать, что такое Бог. Исайя 55, 2 и 3 стихи. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб? Хороший вопрос. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб? И трудовое свое за то, что не насыщаете? Слушайте, можно насыщаться желудком, но пропустить самое интересное. Можно насыщаться желудком, а быть мертвым в душе. Поэтому и призывает нас Господь и говорит, для чего вам отвешивать серебро? Зачем тебе тратить свою энергию? Тратить свои средства на то, что не хлеб. То, что тебе духовно ничего не даст. То, что твоему внутреннему человеку, твоему естеству ничего не даст. И трудовое свое за то, что не насыщает. Зачем тратить труд? Зачем тратить энергию? Зачем тратить серебро? Послушайте меня, Бог говорит. Внимательно и вкушайте благо. Когда мы вкушаем благо, когда мы слушаем Его внимательно. Тогда ты вкушаешь благо. Благо приходит в душу, благо приходит в семью, благо приходит на работу, благо приходит, когда мы учимся слушать внимательно Бога. Люди меня спрашивают и обижаются на меня, мы вышлем тебя с Украины и так далее. Почему ты собрал все наши членов? Я говорю, кто? Это вы наши, это кто? Что вы только что начали церковь недавно, 3 года, еще 3 года, и ваша церковь, все люди идут к вам, а к нам не идут. Я говорю, очень просто. Библия говорит, что вы слушайте меня внимательно, и будет благо вам. Люди получают благо от того, что они слушают Слово Божие. Начните проповедовать православной церкви Библию на понятном языке. Начни проповедовать Библию, Слово Божие в католической церкви, и я даю тебе слово, что люди потекут туда. Потому что за Словом Божьим следует благо. Если человек слушает внимательно и делает то, что он слышит. Послушайте меня, Бог говорит, внимательно, и вкушайте благо. И душа ваша да насладится туком. Come on. Представляете? 3 стих. Преклоните ухо ваше и придите ко мне. Бог делает большое ударение на слышание Слова Божие. Почему мы стараемся каждый день иметь какое-то собрание, чтобы люди могли где-то слышать Слово. Где-то слышать Слово. Потому что путь
Твой путь к Божьему благословению не жить в Слове Божьем. Между тобою и Богом лежит Слово. Его обещание к тебе, Его Слово к тебе, Его обращение к тебе. Но как ты поймешь без учителя, без проповедника, как ты поймешь Библию? Ты можешь питаться, не поймешь ничего. Ну, почему некоторые люди говорят, что Библию, мы не понимаем Библию, потому что они не ходят в церковь, они не слушают проповеди. Самостоятельно ты недалеко не пойдешь. Вот почему мы стараемся, Божьей благодати, люди больше не будут возвращаться домой. У нас будет это проектор или телевизор там, чтобы люди смотрели от тебя по телевизору, чтобы они могли слышать слово. Мы не хотим, чтобы люди возвращали, потому что нет мест. Мы заботимся о душах людей, о Слове Божьем к людям. Слава Иисусу. Слава Господу. Мы благодарим Тебя, Господь. Аминь. Я заканчиваю, надо быстренько. Евангелие от Матфея, 6 глава. Переоценка ценностей. Вот о чем я проповедую. Переоценка ценностей. Пускай в твоей жизни приоритет всегда будет Слово Божье и Бог. Пускай в твоей жизни приоритет всегда будет слышание Его Слова. Потому что не хлебом одним человек будет, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Он говорит, преклоните ухо ваше к моим словам, и будет благо вам. И также Евангелие от Матфея, 6 глава говорит нам, 19 стих. 6 глава Евангелия от Матфея, 19-21 стихи. Не собирайте себе сокровищ на земле. Братья и сестры, еще раз слушайте. Евангелие от Матфея 6:19. Не собирайте себе сокровищ на земле, где мол и лжа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни мол, ни лжа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровища ваши, там будет и сердце ваше. Это не говорится о том, что у тебя не должен быть счет в банке. Если у тебя не будет счет в банке, или у тебя не будет сейвинг, накопления никакого, не дай Бог, беда случится, куда ты обратиться, к небу. Бог, конечно, может помочь, но Он не сыпет с тебя с деньги, рублей с неба. Трудись. Работай, хорошо работай. Нужно трудиться, чтобы кушать. Бог сам говорит, кто не трудится, а кто не кушает. Но богатство твое должно быть не в количестве того, что ты накопляешь. Не в количестве твоего материального накопления. Наоборот, твое материальное накопление должно служить людям. Вот то, что люди делают. Должно служить благо людям. Должно служить все то, что ты делаешь. Твой труд должен быть в конечном итоге направлен на то, чтобы прославить Бога. Вот почему и пишется, что этот народ сотворил и образовал я для себя, чтобы возвещать славу мою. Это значит, я тружусь не только, чтобы я кушал, не хлебом один жить человек будет, но чтобы этим трудом я помог другого человека познать жизнь, познать истину. Поэтому мы даем Богу, поэтому не мы даем. Поэтому Бог заповедует каждому человеку дать 10 часть твоего труда. Из твоего труда Богу, Ему. Посвяти себя Богу. И то, что Он тебе дает также. Не только деньги, свое время. Удели от тебя 10 часть Богу. Удели твой труд Богу. Удели то, что ты имеешь. Этим самым ты накопляешь богатство на небе. На небе. То, чем ты служишь Богу. Мы все должны, наша профессия, наша способность, мы должны посмотреть, каким образом то, чем Бог мне дал, то, что Бог мне дал, каким образом я могу этим служить Богу. То, что Бог тебе дал, Он не просто тебе дал, чтобы ты потом забил о нем. Он тебе дал, чтобы ты существовал этим, и чтобы этим ты прославил Его затем. Ты не ради Него живешь, не ради этого труда твоего, не ради денег, что. Он говорит, что собирайте сокровища ваши где?
на небеса, где не будет ржа ни воров не будет. Каким образом я собираю сокровища на небеса? Это не значит, что я перечисляю туда деньги или доллары. Это примитивно. Бог имеет другие способы, как оценивать наши труда для Него здесь на земле. Он говорит, поэтому прежде всего, это главную роль играет то, что мы Его ставим на первом месте. Что мы живем по Его слову на первом месте. Что Он приоритет твоей жизни, что Он на первом месте. Ты Его не забываешь, а когда ты живешь, тогда ты вспомнишь, что есть Бог на свете. Господи, помоги. Нет, но Он все. Он идет перед тобой, Он благословляет. Я люблю эту песню. Я без тебя ничего не хочу. Переоценка ценностей. Давайте преклоним нашу голову, поговорим с Богом. Что Господь помоги мне переставить свои ценности в жизни. Чтобы Ты, Господи, стал на первом месте. Чтобы Ты стал превыше все для меня. Над моей работой, Господь. Над моей семьей будь Господом. Будь Господом над моей жизнью. Будь Господом, Господь, над моими отношениями, над моим трудом. Я посвящаю себе Тебе, Господь. Я посвящаю свою работу Тебе. Я посвящаю свой труд Тебе. Я посвящаю свою семью Тебе, Господь. Ты выше, Ты превыше все. Ты на первом месте. Ты Бог богов. Ты мой Создатель. Я не буду поклоняться сотворенному Тобой. Я буду Тебе поклоняться. Господу поклоняться. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь.